Я прежде всего поздравляю всех любителей баскетбола и спорта вообще в Кировограде, в Кировоградской области. Это, я считаю, для нас знаменательная дата открытия такого паркета, такого зала. Особенно это для детей. Немногие мы сегодня общались с руководством Федерации Украины. Это вы знаете, в Киеве дети на таких паркетах не играют. Это вот уникальность небольших городов там, где на одних таких вот серьезных аренах будут выступать как и дети, так и взрослые команды. Конечно, это праздник для нас, для Кировограда. Компания «Велта» приложила немыслимые усилия, большой человеческий поклон. Руководитель компании территориально находится в Днепропетровске и офис находится. Это люди, которые думают о развитии спорта не только на своей территории, но и в Кировограде, и Кировоградской области в том числе. Мы со своей стороны, как федерация, прикладывали все усилия, которые ну, могли считали возможным для того, чтобы этот день настал. О развитии и результатах и успехах команд высшей лиги мужской и женской высшей лиги, я думаю, больше, более интересно и объемно расскажут их руководители, тренера и президенты клубов. Мой вклад нашей компании это развитие детско-юношеского спорта. Пользуясь случаем, я хотел обратить внимание родителей на динамично развивающийся, как вы сказали, баскетбол на Кировограчине и пригласить всех клуб «Зирочка», который находится под аркой, прийти к нам или взять телефоны на факультете физоспитания, в пединституте. Все знают, где находятся детские группы и просим, милости просим детей на занятия баскетболом. 私はね